जय श्री गुरुगान गायक के डारे विनोद बिहारी जी की जय श्री रूपारो नचारे वाले निष्पार स्कोर सदस्य शिवा भक्तांतनाम समाज की जय It's
those who are sitting up on chair, they should go some back
and those who are sitting on the earth, they should come forward. It will be better for all. То есть Гурудев просит, что те, кто сидят на стульях, они должны назад отодвинуться, а те, кто за ними, им не видно, пусть они пересядут вперед. Так будет лучше. Because it is obstruction for others. Потому что это мешает другим преданным. They should take their chairs forward. Those who are sitting on. She's saying that now we are all going to Vrindavan, and you will see the gopis and their feelings of separation from Krishna. Тихо спит Вриндаван, Ямуна серебром блестит, флейты голос льется, тоненько журчит, грустью навевает сердце бередит и призывно тает и к себе манит. Когда расстались мы с тобою, я стала грустью и тоской, ищу с волнением и надеждой образ твой, вся жизнь окрашена печалью, с тоской взираю в небеса, и сердце радостно взывает: Харе Кришна, Харе Кришна. Где ты, мой милый избранник, где ты, лукавый проказник, где ты, Кришна?
Сейчас Радика, тоже ученица Гурудева, наша с вами духовная сестра, она в совершенстве владеет хинди, и она споет для Гурудева песню на хинди. Она говорит, что она еще не совсем в совершенстве. Радика, дочь Джагат Мохини, нашей дорогой сестры Боги и Мадхавананды, они авторы книг Гауранга, авторы других книг Рамаяна, так что они всем вам хорошо знакомы. Также Джагат Мохини, она работала над книгами Гурудева. Давайте поприветствуем их. Харе Кришна. Hindi kirtan. She studied the Hindi language only for about 4 or 5 months, and now she speaks Hindi, understands, and has written her own song. So she wrote this song. So you should sing any good. You should sing. Krishna Deva Bhavantam Krishna Deva Bhavantam Krishna Deva Krishna Deva Bhavantam Anapana Samadukara Arpaya Nijapada
ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो महावदन्याय कृष्णाय कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम declare their names first. And then very quickly we will begin our class Kirtan tomorrow. I want to finish my subject, but I am not sure that whether I will finish or not. Hare Krishna, дорогие преданные.
хотел бы сделать несколько важных объявлений. Во-первых, в первую очередь я хотел бы сказать, что если есть такие преданные среди вас, ученики Гурудева или те, кто желает стать учениками, кто хочет остаться брахмачари, так сказать, и не жениться, то, пожалуйста, после лекции дойдите прямо ко мне, потому что мы рассматриваем возможность создания ашрама брахмачари, поэтому если кто-то хочет жить как брахмачари, пожалуйста, подойдите ко мне. И вот второе объявление, которое я хотел сделать, это то, что в Америке сейчас создается книга, где ученики Прабхупады пишут о своих переживаниях после того, как они встретились с Шрилой Гурудевом, чтобы развеять многие ложные представления, которые некоторые люди распространяют о том, что наш Гурудев забирает преданных Прабхупады и так далее, и так далее. У нас есть желание то же самое сделать для русских преданных, потому что сейчас ведется пропаганда относительно того, что Гурудев и его последователи насильно забирают из искона людей, и что, так сказать, они становятся несчастными и так далее. Поэтому я прошу всех преданных, кто может, у нас еще есть 2 дня, напишите о своем опыте, что вы прошли, как, почему вы сделали этот шаг, так сказать, чтобы вот было живое, так сказать, их свидетельство, впечатление тех, кто действительно сделал это и почему вы это сделали, что вы получили в самом Гурудеве и почему вы приняли этот шаг. И это будет очень ценно, потому что мы таким образом можем разрушить очень много ложных представлений. Вот, пожалуйста, после того, как вы напишете, сдавайте это мне. Кришна. А те, кто сидят на стуле, Гурудев просит подвинуться назад, а те, кто не сидят, пусть станут вперед, потому что им не видно то, что люди загораживают их. Пожалуйста, пересядьте. All of them. They traveled for 3 days. Андрей Якунович. Не присутствует. Андрей Якунович, Ачарья. Ачарья. What? He is standing? Ачарья Дас. Альфия Давлатова. Альфия Давлатова. Альфия Давлатова. Назовите. Альфия Давлатова. Ее нет. Альфия Давлатова нету. Назовите. Ананда Могини. У нее маленькое имя назовите. Альфия. Есть маленькая большая. Сухананда Дас. Sukhananda Das Prabhu ki jai. Где Сухананда? Есть? Very good. Thank you. То же самое не остается. Quickly, Сукумари. Сукумари. Sukumari Devi ki jai. Ситарани. और सीतारानी देवी की Радхарани. Oh, very good name. Radha Rani Dasi. Ольга Бобрюк. Ольга. Ольга Бобрюк. Achyuta Mohini. Ачюта Мохини. Александр Самсонов. Arjun Das. Where is the song? Arjun Das ki Оксана Карпухова. Корпухова. Anupam Das ki jai. Anupama. Анупама Даси. Это Чакрадас. Это Чакрадас. Achyuta Chakra Das Prabhu ki jai. То же самое.
Шиловати. То же самое имя. और शीलवती देवी की जय। Ананда Мохан. गुड नेम आनंद मोहन प्रभु की जय। Дикша. Акрура Дас. Quickly they should enter. Акрура Дас где? Quickly. अक्रूर दास प्रभु की जय। Когда вас называют, сразу вставайте. Говорите здесь. Антоньяни Дас. Громко говорите здесь. Антоньяни. Да, большой. Антоньяни. То же самое имя оставить. Таравали. तारावली की जय। То же самое имя. Ганга Даси. ओ गंगा दासी की जय। You want to dance today? Сегодня хотите станцевать? Be prepared. Будьте готовы. Другая Таравали московская. Индра. Govendra. No, Govendra. Govendra Krishna is Govendra. Гавендра. He's master of all the cows, so Govendra. Хозяин всех коров, господин всех коров. Малика, Алексей Красуля. आनंद तीर्थ प्रभु की Ананда Тирта. Малика Даси. Малика. मल्लिका दासी की Малика Дикшу получала. Девасини Даси. Девасини. Девасини. और बिलासनी दासी की जय। Санкаршан Дас. संकर्षण दास प्रभु की जय। Вчера имя дали уже, да? Санкаршан. Вчера имя дали. Зауре. Зауре. Правильно? जयदेव प्रभु की Зауре. Зауре. Это ваше имя, да? और जय श्री दासी की Джая Шри Даси. जय श्री Джая Шри. Женя Ермилов. जानकी जीवन प्रभु की Джанаки Дживан. Биби Камал. Камала Даси. Где? कमल नयन प्रभु की जय। कमल नयन वह Вы Камала Даси, да? और कमला मैंने कमला बोला Камала Даси. Остается. कमला दासी Махамса. Махамса. मुरारी कृष्ण दास प्रभु की जय। मुरारी कृष्ण Нина Вячеславовна. Нина Вячеславовна. वह लीला नीलांबरी वह ओ नीलांबरी दासी की Сатья Кришна Дас. सत्य कृष्ण दास प्रभु की То же самое остается. Нина Бородаева. Нитьёлида. Нина Бородаева. और निकुंज नागरी वेरी गुड नेम Никунджа Нагари. Очень хорошее имя. Бхакти Мати. Бхакти Мати. भक्ति मती दासी की То же самое остается. Артем Брасловец. Курган. Артем Брасловец. अपने में प्रभु की Алексей Сережка Чайковский. Не присутствует? Нет. Скажите имя. और आनंद कृष्ण प्रभु की Дауджи Дас. और दाऊ जी की जय То же самое имя. दाऊ भैया की जय Александр Макаров. Брянск.
Oh, he is there. Oh, Anadi Krishna Prabhu ki jai. Anadi Krishna. Имя Кришны изначально. Татьяна Макарова, Брянск. Oh, Krishna Mohini, very good name. Денис Макаров, 12 лет. Well. Oh, Chaitanya Chandra Prabhu ki. Оксана Морозова. Оксана Морозова. Kanu Priya ki jai. Kanu Priya, Kanu means Krishna. Кано означает Кришна. Oh, Krishna is your beloved life. Кришна ваш возлюбленный. Most beloved of Krishna. Самая возлюбленная Кришна это Кануприя. Игорь Володин. Ishwar Krishna Prabhu ki jai. Ishwar Krishna. Ishwar Krishna. Ишвара Кришна. Ishwara Mama Krishna. Вадим Володин. Вадим. Vidyapati Prabhu ki jai. Елена Степанова. Oh, Kirti Kumari, name of Radhika is Kirti Кумари. Kirti Kumari. Людмила Поветкина. Людмила Поветкина где? Людмила Поветкина. Lokeshwari. Локешвари. Where is it? Oh, Lokeshwari Dashi ki jai. Вакула Давидаси. Вакула. What name? Oh, Bakula Dashi ki jai. Остается то же самое. Bakula. Джета Дас. A very good, beautiful gopi, friend of Radhika. Вакула это прекрасная Гоби, подруга Радхики. Джета Дас. Devadashi. Джета Дас. Oh, Jita Krishna. Джита Jita Кришна. Krishna. Джита Кришна Of Дас. Krishna. Very, very dear and dear to Krishna. Очень дорогой для Кришны. Кришна Дас, 14 лет. Very Krishna. Very Krishna Das Prabhu ki. То же самое. Марина Березных. Oh, Manju Mukhi. Манджу Mukhi. Very Мукхи. Потом вывесим сегодня. Oh, you can note down your name. Ученица Вишакхи, спутница Вишакхи. Евгений Березных. Oh, Madan Prabhu ki jai. Кришна это Мадан. Егор Березных. Егор. Oh, Jogendra Prabhu ki jai. Евгений. Евгений, 13 лет. Oh, Upananda Prabhu ki jai. Бишмадев, Ереван. Oh, Vishmadev, very strong. Очень Vishmadev Prabhu ki jai. Бишмадев. Остается то же самое. Говардхан. Ереван. Govardhan Das Prabhu ki jai. То же самое. Анасуя, Ереван. Anushya Dashi ki jai. То же самое остается. Валерий Висангали. Следующее. Ягова, Волгоград. Дикша. Jadava Prabhu ki jai. Ягов Дикша. Марина Пономаренко, Невиномыск. Marina. Mukunda Priya ki jai.
Mukund Priya means beloved of Mukunda. Мукунда Прия означает возлюбленная Мукунда. Враджатхам. Braj Bihari Prabhu ki jai. Враджабихари. Махавишну. Гопалнатха. Саухридья Бхакти. Астана. Саухридья Бхакти. Саули. और भक्ति देवी की जय। Татьяна Хромова, Челябинск. और तारा दासी की जय। Тара. И все Тара Дас. Любовь Мотовилова. Сергей Посад. Любовь Мотовилова. ललिता सखी की जय। Лалита Сакхи. ललिता सखी और फ्रेंड ऑफ ललिता देवी। Подруга Лалиты Деви. В духовном мире подруга Лалиты Деви. Неля Яга Тарова. Уфа. Нелли. नदिया नदिया दासी की जय। Надя Дасик. Сергей Козлачков. ओ भाई लक्ष्मी प्रिया। लक्ष्मी Вы хоть становитесь во мне. लक्ष्मी प्रिया। Лакшми Прия. Лакшми Прия ваше имя. Хорошее имя. Сергей Козлачков. Красноярск. और श्रीकांत प्रभु की जय। Ольга Козлачкова. अच्युत लता दासी की जय। अच्युत लता Шьямананда, 16 лет. Их сын. और श्यामानंद दास की जय। Вишвамбара. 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 विश्वम्बर दास प्रभु की То же самое. Алла Тихончук. और प्रभावती दासी की जय। Прабхавати. गोपी वेरी ब्यूटीफुल गोपी इज Одна из гопи в духовном мире, очень красивая. Прабхавати. Прабхавати. Ананда Даси. Ананда, ребенок, да? Получал благословение. Да, точно нет инициации. Рустам Джабаркулов. Рустам Джабаркулов. Говорите здесь. राम प्रसाद प्रभु Рам Прасад. Мохини Дикша, вторая инициация. Шри Ишвари. Over here. श्री ईश्वरी दासी की जय। Андрей Давыдов. अनिरुद्ध प्रभु की जय। Анюта. Настя Михайлова. और नागरी दासी की जय। नागरी Маргари. Кальяни. कल्याणी दासी की जय। कल्याणी Дивастрик Дас. Дивастрик, где? देवानंद पंडित की जय। Петр Иващенко. What? Петр Иващенко где? Говорите здесь. और परमेश्वर दास की जय। Парамешвар Дас. Калки. कमलाकर दास की जय। कमलाकर दास की Камалакар Дас. Артем. अविनाश
अविनाश दास प्रभु की जय। Артем из Екатеринбурга, Абхинас. Виласи. Виласи где? Виласи Дас. ब्रजविलास प्रभु की जय। Братья Вилас, да, из Перми. Евгения Лосенко. अनंगिनी दासी की जय। अनंगिनी Анангини. Рохини из Астрахани. Поменять себя. रोहिणी नंदन प्रभु की जय। Where is she? She's not here. रोहिणी कुमारी की जय। Рохини Кумари. This was the child name. Lord, Lord. रमा कुमारी, रमा दासी, रमा दासी की जय। रमा Рамадаси. Рамадаси. Володя Харьков. ब्रज मनोहर दास प्रभु की जय। Братья Манохар. Кришна. Братья Манохар это Кришна. Вирошанка. वीरशांत प्रभु की जय। То же самое имя. Вишаха Одесса. То же самое имя остается. Вирошанка. Вишаха Одесса. और विशाखा, विशाखा देवी की जय। То же самое имя остается. Вы хотели поменять имя свое? Вишаха из Одессы. Хотели оставить? Будет Одесская Вишаха и Астраханская. Все английское. Английская первая, астраханская вторая, вы будете третья Вишаха. Вишаха очень хорошее имя города звали. Very good. Очень. Highest class of name is Vishakha. Самое возвышенное имя. Если хотите, вот еще на выбор Вичитри. Раджанат Прабху I предлагает. like Vishakha. А Гурудеву больше нравится Вишаха. Он хочет вас назвать Вишаха. Николай из Канева. लखन दास प्रभु की जय। Руслан, Казахстан. Казахстан. राधा मोहन प्रभु की जय। Расита, Вильнюс. Расита. Имя все равно так? रसिका दासी की जय। Расика, Давидаси. Дима из Канева. Украина. Елена Дивака. की जय। Кто-нибудь записывайте с Украины. Людмила, Винница. ललित किशोरी दासी की जय। Василий из Винницы. वीरचंद्र प्रभु की जय। Вера, Одесса. और वीरा दासी की जय। Вира, Одесса. वीरा वीरा Вира, да. वीरा like Brinda. Brinda and Veera is like same. Вринда и Вира это то же самое. So वीरा दासी की Вира जय। Даси. Гоги Штаны Даси. गोस बिहारी प्रभु की Надежда Федорова. और नंदा देवी की जय। Ольга Иванова. अधीरा दासी की जय। Адхира. Екатерина Веселовская. कृष्णा कुमारी की जय। Сталина Радхевич. श्यामली दासी की जय। Ямали. Юрий Маневский. और जगपति प्रभु की जय। Ядупати. Андрей, которого вчера назвали в последнюю очередь Ахилеш или Ахилеша. अखिलेश प्रभु की Ахилеш जय। Дас. अखिलेश दास।
Алена Якушева. 3 года. Сейчас детские имена. Anjana Dashi ki 3 jai. года. Алена Якушева, Анджана. 3 года. Анастасия Якушева, 3 года. Jamnavati Devi ki jai. Ямунавати. Настя из Перми, 1,5 года. Nandarani ki jai. Намдарани. Где Настя из Перми, 1,5 года? Намдарани. Веня, Петербург, 2,5 года. Балабхадра Prabhu ki jai. Балабхадра. Павел из Перми, 4 года. Павлик. Pradimna Prabhu ki Противно. Теперь снова по инициации. Адвайта Дас из Армении. Advait Das Prabhu. То же самое имя у вас остается. Адвайта Дас. Леон из Армении. Lal Mohan ki jai. Лал Мохан. Аватхутенду. Аватхутенду. Avadhat Hindu Prabhu ki jai. Аватхутенду. Шьямдас. Shyam Das Prabhu ki jai. То же самое остается. Рафик. Radha Charani ki jai. Евгения Бондаренко, Украина. Vanshi Priya ki jai. Vanshi Priya. Вам Шакирия. Объеманию. Кто спрашивал объеманию? Abhimanyu Das ki Галина. jai. Я ниже был. Это имя кто вам дал? Гурудев? Объеманию. Суни Дикту. Abhimanyu Das ki jai. Гаур Примананде. А остальные когда? Остальные когда? Пожалуйста, еще объявление. Завтра для яги, те, кто получили дикшу, нужно сделать данду, себе данду. Она выглядит таким образом. Это одна палка, нужно в лесу найти где-то сухую палку, лучше не срубать. Деревья лучше найти сухую, прямую палку, рост, человеческий рост, ваш рост. Чтобы там не очень много сучков было, и чтобы она была достаточно прямая. Садитесь, Гурудев говорит, садитесь, пожалуйста. Садитесь. Все садитесь, пожалуйста. Только мужчина, женщина не нужна. Она должна быть достаточно прямая и очень толстая, 1,5 сантиметра диаметра. Освободите место для танцовщицы. Гурудев. Перед алтарем нужно Освободите, пожалуйста, место. 2 на 4 метра. Здесь перед алтарем освободите, пожалуйста. Только на несколько минут освободите. Где Ганга танцовщица наша? Где? Давайте, пора начинать. Так, сейчас приехали еще гости, и они садятся сзади, им ничего не видно. Если можно, стулья пододвинуть назад и сесть вперед. Или вы можете со стулья сесть вперед, подвинуть стулья назад, чтобы они сели на стулья. Потому что сзади им ничего не видно. Гурудев тоже об этом просил раньше. Если у кого есть какие-то еще вопросы по именам, или кто еще не получил имя из тех, кто получал инициацию, можно подходить к Ишоре Кумару. Завтра утром все имена будут, по сегодняшней инициации, все имена будут висеть вот там же, рядом с входом.
Can't hear anything. Mike. Can't hear. Subhan Siddham and all other Bandhu. They are standing up the way of Gopi. And he wants to take their Makkan business, all these things. And he was burning with him. So, very high class of this song and also the song like Indian Vedic. Thank you. My heart will break. But this will not talk, this will not do. Oh, she should also chant and remind and hearing the power comes of Krishna and then she may develop Krishna. Otherwise, oh, she will be able. Харе Кришна. Шрила Гурудев говорит, что это традиционный индийский танец, он изображал историю о том, как однажды Кришна, Шридам, Субал, Мангал встали на пути гопи, и которые несли на Гангате Говардхане. Они хотели взять дань с гопи, которые несли йогурт, макан, и гопи отказали им в это, и между ними началась любовная ссора. Они начали силой захватывать их сокровища, за что они потом сильно пострадали. Но это уже другая история. Гурудев говорит, что это была замечательная музыка и очень хорошо исполненный традиционный ведический танец. Но затем он добавил, что хотя это было очень профессионально исполнено, одного танца недостаточно. Танцовщицы должны также слушать и воспевать и помнить Кришну. И если она не будет это делать, то ее жизнь разрушится. Гурудев говорит, что он дает свои сердечные благословения вам. Харе Кришна. Humble obeisance in the Lord's feet of my Paramaradha Gurudev. Mr. Lila Prabhupada Vishnu Pasi Bhakti Pragyan Vishnu Maharaj. And stand in my Lord's feet of my Shiksha Guru and Vishnu Pasi Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Я предлагаю свои бесчисленные смиренные поклоны лотосным стопам моего возлюбленного Дикши-гуру. Он Ницалила Правишту Вишну Парамахамса Аштотара Шришимад Бхакти Прагья Шода Свами Махараджа. А также я предлагаю свои смиренные поклоны лотосным стопам моего Шикши-гуру. Ницалила Правишту Ом Вишну Парамахамса Аштотара Шришимад Бхакти Веданта Свами Прабхупада. We have discussed somewhat. Why not to? We are discussing past 5-6 days how the Vritti or Sarva Shakti, that is Bhakti, transcendental Bhakti, will come in our mortal senses and body. Итак, в последние дни мы обсуждали тему о том, как бхакти, который является врити или функцией сваруб шакти, может войти в наше материальное тело и коснуться наших материальных чувств. Now we have discussed what is nishtha and then what is taste, ruchi. Also we have discussed asakti, and if asakti is nature, very thick, then it is called rati. Итак, мы уже обсудили то, что из себя представляет ништа, затем, что такое вкус ручи, и
И каким образом, когда ручи становится глубоким и зрелым, оно превращается в асакти. This rati is called semblance of love and affection prem. И когда асакти становится глубоким и зрелым, оно превращается в рати. И рати является небольшим отражением премы, любви к Богу. If you want to have any idea of rati, you should know first sattva, shuddha sattva, mishra sattva, vishuddha sattva, and vishesha. Or 5 things you should know. Go on. Чтобы понять природу рати, нужно понять, что такое саттва, мишра саттва, шудда саттва, вишудда саттва и, наконец, шудда саттва вишешатма. Then sattva, material or transcendental existence are called sattva. Так, саттва. Саттва – это гуна благости в материальном бытии. What we are seeing and feeling all are material sattva, existence. Все, что мы видим, является проявлением саттва – это и материальное, и духовное существование. Mishra sattva is called Baddhaji. Мишра саттва – это баддживы. Soul, but covered by material existence. Это душа, которая покрыта материальным существованием. Material existence, changing. Материальное существование постоянно меняется. Their birth and their death, all. Все баддживы проходят через рождение и смерть. They take birth and for sometimes existence, and after that they become steady, and after that decay coming, and then old, and then finished. Они рождаются, потом растут, наконец достигают зрелости, потом начинают стареть и в конце концов умирают. But sattva exists in that, or that is called soul. Но вечно существующая саттва – это душа. But when he is baddha, in condition, then he is called mishra sattva. Но когда душа становится обусловленной, то ее бытие называется мишра саттва. Then shuddha sattva, and as conditioned soul is now liberated, and he receives his constitutional identification, then he is called Shuddha Sattva. И когда живое существо достигает освобождения, обретает свою конституциональную вечную природу, оно достигает состояния, называемого Шудда Саттва. But Supreme Lord Krishna and his all manifestations are Vishuddha Sattva. Но Верховный Господь Кришна и все его проявления – это Вишудда Саттва. Even his clothes, his dresses, his everything in Golok Vrindavan are all Vishuddha Sattva. Даже его одежда, его флейта, все, что окружает его на Голоке Вриндавана, все это создано из Вишудда Саттвы. Coming from Srimati Radhika or Baladev Prabhu. Все это исходит из Шримати Радхики или Баладева Прабху. And then Shuddha Sattva Visheshatma. Наконец, Шудда Саттва Вишешатма. On existence, platform of Sandhini, if the essence of Lagni and Sambhi, Anand and love, or essence of this comes, тогда это состояние, которое возникает при этом случае, называется Шудда Саттва Вишешатма. I cannot say whether he has told wrong or right. I want to that anyone other should
Oh, yes, so this speak in English and I will. Okay. So when on the platform of Sandhini Shakti, the essence of Hladini and Sambit Shakti enters, then the sadhak attains a state which is called Shuddha Sattva Visheshatma. It comes from the heart of Srimati Radhika or Gopis or any highly elevated Vaishnava. And this is called prema. Это называется према. And this supplement is the rati. И отражение этого состояния называется рати. Without transcendental platform, without transcendental sthai bhav, vibhav, anubhav, shakti, they cannot come. Если нет трансцендентной бхавы, которая сочетается с вибхавой, анубхавой, стайбхавой и саттвик бхавой, это состояние не может прийти. So Shuddha Sattva Visheshatma is prema ras, bhakti ras, and this is our object. Шудда Саттва Вишешатма — это према рас или бхакти рас, и это является целью нашей духовной жизни. It is only in the heart of highest form up to what? Last stage. Madanat Kavam in Srimati Radhika. This is our object. But we should begin from Adav Sattva Tata Sadhu Sangha Atha Bhajan Kriya. И высшим проявлением этого состояния является Маданаки Махабхава Шримати Радхики. Но мы должны начать со стадии Адау Шрада, Садху Санга и так далее. Now I will try to give the example of each stage. Сейчас я постараюсь дать вам пример каждой стадии. Like Shraddha, Adav Shraddha. Адау Шрадха. Shraddha are of two kinds. Шрадха бывает двух видов. Worldly giving honor to others and respecting, this is like a worldly Shraddha. И если, например, человек